это мой учитель, да, немножко. Он не больной, просто с поезда устал. Дверь мне запилил, да. Вот народ собирается потихонечку. Хотел интервью взять. Александр, ну как вообще? Что думаете? Спокоен, настроен. Все остальное лишь дело как фортуны и концентрации. Я вас понял. А прощите, а вот вашего ученика спрашиваю. Виктор, здравствуйте. а как вы настроены? Я стой? бы поправился. Я? Uh, да, есть что-то, есть что-то. он был полтора месяца назад, а сейчас он соратник. А, соратник. Подскажи, пожалуйста, как, как вообще настрой? Настрой? Настрой боевой. Я, в принципе, приехал сюда Ничего, бить. что я ganzen. снизу тебя снимаю, так, знаешь, получается такой, блядь, такая На меня все так смотрят. Ладно, ладно. Я так, как будто я выше тебя вот так вот тебя Так, для сравнения. Ну да, я бы тоже его уже через неделю нашим соратником называть. Очень радует гостеприимство.